Знал бы ты, как у меня болит спина. Короче, тут легенда о заблудившемся сталкере. Ходит легенда, что во время военной операции в подземелье Темной долины выжил только один военный сталкер. Но он заблудился. Кроме него из оставшихся внизу не уцелел никто. И он сам, непонятно, сумел ли выжить, или только его мертвая оболочка блуждает по коридорам в надежде найти выход. И его бессвязные выкрики и кашель разносятся по туннелям, отпугивает сталкеров, спускающихся в катакомбы уже несколько лет. Увидев людей, без оглядки удирает в лабиринт. Если даже он не призрак, то непонятно, чем он питается столько времени. Нет, заблудившийся сталкер наверняка призрак.